Есть. Ух ты, блин. Остановись, блядь, чего нет? Запомни номер раз, запомни. Проезд не Москва. Как, Андрей? Потом будет Москва. Мы проехали нормально, теперь сюда смотрим. Да? Чё это он? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Куда ты, сука, поганая, блядь? Вот идешь, братишка, с этого Мирана, блядь, здравствуйте. Парни, кто если на одиночках идет, то... GPS-система активна. Колесо лопнуло. Тормозной системы в пути на железнодорожном переезде допустил наезд на устройство заградительное-переездное. Впоследствии повредил шлагбаум. В результате дорожно-транспортного происшествия водитель не пострадал. Причинены механические повреждения железнодорожному переезду и транспортному связу. Ёбаный в рот. Нормально. Пидор, блядь, ебаный нахуй. Пикни ему, чтобы он остановился, козел, блядь. Педрила, блядь. Не пропустил, ну. Это очень полезно, Седок. Еще как! Не только девочкам, но и мальчикам. Тренирует мускулатуру всего Силу тела. воли. Я предлагаю... А что? Танцев? Пилонных Ебла, танцев. блядь. Я бы даже в одном. Ой! А у тебя регистратор включен? Я вижу, не ссы. Баба. Стану взрослой все равно.
скорее всего, на дорогу просто не смотрел, что у меня машина не ушла на парковку туда вот, к забору. Для фуры там лежащие полицейские.谁来撞的？他要回转，他妈他肯定是开。Сюда! Пароход! Бегите! Ну ничего, целого пальто стоит. Уроды, блядь. Чекайте,